Ученики и преподаватели Вологодской школы номер 5 были эвакуированы из здания учебного заведения. Около половины 11 утра сработала пожарная сигнализация. Как выяснилось, в электрощитовой произошло короткое замыкание. Возгорание не последовало, но автоматически был отправлен сигнал на пульт 01 и отключена электроэнергия. На вызов приехали 6 автоцистерн, автолестница и 19 пожарных, которые обследовали школу в поисках возгорания. В это же время всех, кто находился в школе, 600 учеников и 22 учителя эвакуировали. Огня пожарные не обнаружили, электрощитовую начали ремонтировать, и в учебном заведении возобновились занятия.